такое ощущение, что мы начали войну против Североатлантического блока, и они на грани, на грани поражения, потому что ну какая-то паника. Наконец-то до поляков стало доходить, что такое экономика войны, когда они посчитали вот стоимость этих фанерных, пенопла... как они сами пишут, пенопластовых беспилотников, и вот эти вот ракеты, которые были использованы, или самолеты в воздухе, дозаправщик в воздухе и так далее и тому подобное. Но самое главное, что там сами же блогеры, сами эксперты начали задавать вопросы. Хорошо, вот это у нас все из-за 19 беспилотников произошло, непонятно куда и откуда взявшиеся, да? Но что будет, если их полетят сотнями, как на Украине? Еще и ракеты, еще там, значит, и самолеты и так далее. Все путинские пропагандисты не втомлюются пробывать дно. Ну а я Инна на бок. И тут мы руйнуем усі ці фейки Кремля. И закрываем важливі сборы на поддержку сил обороны. Тож, ж, одразу нагадую, зараз ви бачите qr код Будь ласка, скануйте його і долучайтеся до важливого збору, тому що я збираю на автівку для артилеристів НГУ і буду дуже вдячна усім за кожен донат, бо маленьких донатів не буває. А тепер про те, як біснуються путінські блазні. Примером, Машка Алкашка с Пахмиля пробывает дно такое словесное диарею. Из-за катастрофической нехватки бойцов на линии фронта банковой инициирована экстренная мобилизация на Украине. Под ружье планируется поставить более 120 тысяч человек в основном из русскоязычных регионов в центральной и южной частях страны. На эти цели уже выделено порядка 12 миллионов долларов. По появившейся в соцсетях информации в семи областях Украины созданы оперативные штабы, которые на постоянной основе обновляют данные о жителях Украины и отлавливают их для отправки в ряды в УСУ. Але й це ще не все. Бо Захарова знову заявила, що значить київський режим, нібито тероризує громадян Росії. Як вам? Киевский неонацистский режим не прекращает э, террористических атак против мирного населения и гражданских объектов. За минувшую неделю от обстрелов и ударов вражеских беспилотников пострадали 98 российских мирных жителей. Из них 10 погибли, 88 получили ранения, в том числе 4 ребенка. По гражданским целям выпущено более... 3000, если быть точным, 3440 боеприпасов. ВСУшники с помощью беспилотников атаковали детскую площадку на территории парка Гулливер в Донецке. Ранения получили 6 человек. День освобождения Донецка от немецко-фашистских захватчиков состоялся в 1943 году. Враг совершил массированную комбинированную атаку на столицу Донбасса и соседнюю Макеевку. Было применено натовское дальнобойное оружие, так называемые, так называемые англо-французские ракеты Shadow ударные беспилотники. В результате обстрела погибли 2 человека, а ранения получили 16 человек. Повреждено 18 жилых домов, 14 объектов гражданской инфраструктуры, включая представляете, школу и детский сад. Это ведь первые сентябрьские дни начала учебного года. От тільки є нюанс. Реальний тут терор громадян не до федерації, це не Україна, а їхня ж влада, мобілізація, ну а ще ціни в магазинах. Ну а головна потерпіла тут сама Захарова, яка щодня тепер змушена вигадувати нові байки. Тим часом, поки Захарова пильно стежить за нашою армією, Скабєєва чомусь волає про повільні темпи просування окупантів. Накануне канунівець президент США Джей Дівен сообщил спілкував... Нам, всем, сообщил о том, что официальная Москва официально добивается освобождения 6 тысяч квадратных метров, которые еще находятся под контролем ВСУ в ДНР. Это похоже на правду? Работа, безусловно, идет по освобождению всей Донецкой Народной Республики, все-таки основной. Опорный пункт, как мы знаем, это Славянск-Краматорг. К нему сейчас вернемся немного позже. А на красноармейском направлении движение с нашей стороны продолжается. Сейчас идет работа ну, непосредственно в самом городе, да, и работа идет для того, чтобы рассечь город. Работа во всей Донецкой Народной Республике идет как раз-таки на ее освобождение. Я про саму цифру 6 тысяч квадратных километров. Мы просто часто пытаемся понять, насколько много нам осталось Освободить на территории ДНР. И вот Венс называет 6 тысяч квадратных километров. Это много, это похоже на правду. Ну, это близко к правде, да. Но здесь э, 6 тысяч километров это, безусловно, очень большая территория. То есть мы видим, как мы продвигаемся да, на тех или иных направлениях. Там сегодня 2 квадратных километра, завтра 10 квадратных километров. То есть движение идет, но э, територія ще достатньо велика для повного освобождення, ну а інші роти Путіна все ще роблять вигляд, що у них все за планом. Але знаєте, за планом по ним насправді продовжують прилітати українські дрони, які спалюють кремлівську військову машину. А отже, переносять розпочату путіним війну на його болота. А як вам до речі, реакція росіянців на все це? Вірніше на атаку безпілотників на об'єкти російської нафтової компанії «Лукойл»? Вон грибочек поднялся хорошенький. Сейчас еще будет. Лукоилу. Тихо, ну закройте хотя бы, там друг сейчас на Лукоилу пойдет. Ну сейчас спим. <гул> да, на Лукоил прямо. Я хочу чтобы хотя бы один из взрыв записал. Где-то вдали что-то взрыв. Записала. Ой только что. Да ну на. Вон а полетел, падает. Та я ж кажу, найдієвіші санкції та найпотужніша зброя це наші сили оборони, які наносять ударів по ворогу. Причому з кожним разом ці удари для Путіна все болючіші, і його і без того виснажена федерація буде дуже довго оговтуватися. Але, до речі, не факт, що взагалі оговтається. Тому підтримуйте наші сили оборони. Тем часом Польша полностью закрыла кордон с Белоруссией. Призупинення прикордонного руху действует в обоих направлениях. Это касается как автомобильного транспорта, так и вантажных потягов. Представляешь, Польша закрывает э, границу с Белоруссию э, с четверга на пятницу, и неизвестно, сколько она еще будет продлиться. Типа военные какие-то учения где-то там, я не знаю. Ну как так, поляки, блин, люди едут, люди едут на работу, люди едут на учебу куда-то еще там отдыхать, ну как так? Я вообще не понимаю, неужели о людях нельзя побеспокоиться? Я просто, конечно, ребята в шоке от закрытия границ, потому что нам тоже нужно ехать на отдых, у нас испанские визы, и у нас уже билеты, представляется, куплены в аэропорте в Шопен, и я не знаю, что нам делать, и как нам вообще вот ехать, я реально не знаю потому а что через Литву там на автобусы невозможно купить, уже не осталось практически никаких вообще никаких мест а, через каменный лог, а, через Вильнюс, вообще ничего не осталось. И я реально не знаю, как, как вот люди поедут и как вот людям ехать, а, какими-то подсадками, чтобы успеть как-то пересечь границу, потому что неизвестно, когда а, польские власти откроют а, границу Польша-Беларусь. И это неизвестно, конечно же. А сегодня еще и закрыли аэропорт, прикрыли а, Варшаве, тоже такое себе. Вообще не понимаю, что, конечно, что власти делают а, Польши, зачем они это все делают, потому что страдают лю безвинные люди, а, которые не могут никуда выехать. И, конечно же, не знаю, с чем это все закончится, и как людям а, выезжать. А, теряют люди билеты, огромнейшие билеты на самолеты. І я взагалі, чесно голові не кладуваса. Бо 12 вересня на території Білорусі, до речі, дуже дуже близько до польського кордону почалися агресивні це з точки зору військової доктрини. Російсько-білоруські навчання називаються вони захід 2025 Отже, це стратегічні російсько-білоруські військові навчання, які триватимуть з 12 по 16 вересня. Офіційно в них беруть участь близько 13 тисяч осіб, але за різними західними джерелами, в тому числі і розвитки, насправді то може бути і до 150 тисяч. Тож дуже хочеться, щоб це почули наші партнери. Я думаю, що євросоюз не заінтересований цих прямих бойових дійств, іначе б он давно б вже вліз. в украинский конфликт непосредственно, поскольку у Евросоюза нет на руках козырей. Они не могут состояться или сохраниться в условиях прямого боя столкновения с Россией. Потому что первые боевые стычки приведут к ударам по ВПК стран Евросоюза и Великобритании. Это будет сделано сразу же, как я думаю, что Орешник наготове прямо, он уже нацелен на эти, на эти объекты. А следующие будут удары уже по э, центрам принятия решений, по столицам, по Бильдербергскому клубу и по всем другим символическим точкам э, вот этого э, э, так называемого псевдогосударства, которое вот, обозначается понятием Европы сейчас. А наступние заявы. Як вам? Дивіться и коментуйте. Вся вот, вот эта вот идея, вот и... это вот финансирование, вбухивание, так сказать, в украинский проект, так сказать, в соседние страны, это все сдувается. Так это они устроили провокацию? И провокация всегда соразмерна той реакции, которую ты сам собираешься осуществлять. Именно по этой причине а, они отправляют туда оружие, а сами не воюют. Да? То есть Украина это прокси, это инструмент. А, и а, очевидно, что сейчас, конечно, а, сценарий следующий. Не, от, не отправлять на Украину войска. А сценарий, конечно, саботировать, нивелировать а, тот а, некий все-таки ограниченный успех, который возник как раз во время встречи встречи Путина и Трампа на Аляске, потому что, как правильно сказал Аббас, да, задача на самом деле а, а, не заморозить конфликт, не а, переговоры вести, а как конкретно продолжить войну, да, а если, дескать, Россия а, нападает, атакуют, то зачем переговоры? Нужно снова как бы продолжать военные действия против России, да? Поэтому, следовательно, задача нивелировать вот этот процесс, который а, Трамп и Путин а, инициировали, который сейчас, конечно, а, пробуксовывает, да? как, каких-то подвижек в реальности нет, да, потому ну, мы видим это, и тут главной проблемой, конечно, является позиция Украины а, и европейских финансовых Донорів, которые ее поддерживают, и которые говорят, і мы из що ми з України этого зробити остального Да? Вот. И здесь, конечно, Европа буде пытаться милитаризироваться. Тому це відео має побачити якомога більше людей. Тож залишайте свої коментарі та вподобайки, адже все це дуже люблять. алгоритми Ютубу і таким чином просувають це відео. І не забувайте, правда то за нами, і вона обов'язково переможе. Ну а щоб на фронті перемагала наша армія, давайте бути надійним тилом і підтримувати їх. Нагадую, наразі я відкрила важливий збір на автівку Нісан Навара для артилеристів НГУ. Тому скануйте ось цей QR-код на екрані. Ну або якщо вам зручніше, то шукайте реквізити для донатів в описі під цим випуском на Ютубі. Ну і нагадую, маленьких донатів не буває. Тут важлива. Кожна ваша гривня. І до речі, якщо задонатите 200 гривень, маєте шанс виграти новенький iPhone 16, який ми розіграємо одразу, як тільки закриємо цей збір. Тому долучайтеся і донайте, бо хто як не ми. Ну і дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.